А сегодня вы на канале Влана, вот. и сегодня я вам покажу, что ник, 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 ник. Я, как делать лике желток. Желток будет составлять из ингредиентов. Потом я вам скажу. Это клубника. Вот буду вам так, снимать. Клубника. Нам понадобится вот такая мисочка. У кого побольше клубники. Сейчас у меня клубника стекает, как вы видите. И вот мисочка такая. Я не знаю, чем вы мешаете. Мне такое удобно. Но я достану еще одну большую ложку. Вот такую ложечку. Полотенце на всякий случай и сметану. И вот такую штучку, чтобы мять клубничку. И сахар конце в конце концов. Итак, сейчас у меня клубника стекает. Сейчас пять минуточек, и я вам буду показывать. Не знаю, куда ставить. Сейчас я попробую вот так показать. Сейчас, сейчас, минуточку, мои дорогие. Вот так. Не знаю, будет вам удобно смотреть или не будет. Я вам буду вот так показывать. И... Или вот так. Я даже не знаю, как ставить. Сейчас попробуем. Вот я нашла, что. Yes. Главное, чтобы тряпка не упала и телефон не упал. Короче, вот миска, вот клубника, клубника вся стекла. Сейчас я переложу всю клубнику сюда. Много в этот раз был И это выливаю Сейчас Чтобы Чистая была у нас мисочка. Потом я э, как бы переливаюсь в эту мисочку. Мне очень нравится. Потому что она голубенькая. И вот мы начинаем мять. Конечно, это не не из легких испытаний, но попробуем конечно я не, не прям такая сильная, чтоб как-то так у нас получается пока что нем клубника очень твердая хочу вам сказать и пока я готовлю, я хочу вам объявить кое-что, то что как бы не прям уши хвастаться, но все равно. 25 мая в моей школе я буду танцевать флешмоб с моими одноклассниками. Но и, э, мало кто хочет прям танцевать. Я очень огорчилась. Но хоть кто есть. Хотя бы, слава богу, что я не одна. Мои лучшие подруги, они тоже есть. И я обрадовалась очень сильно. И у нас сейчас скоро получится очень вкусная кашка. Можно сказать, а потом уже йогурт. Когда мы сметану добавим, сахар. Я один раз попробовала клубнику сделать, знаете как? Добавила, купила йогурт, клубничный фрутис да фрутис легкий и туда йогурт целую эту штучку и потом э, сметану ну, как бы в клубнику йогурт сметану все перемешала такая вкуснота целая такая миска получилась я не знаю я сама как бы делала этот продукт, мне очень нравится. И вот хотела с вами поделиться, потому что у меня уже хорошо. Так, мы помяли. Так, сюда поставим что-то. Следующим мы должны добавить сметану. Чем больше, тем лучше. Добавили. И теперь сахарку. На ваш вкус. Блин. Сейчас слишком много добавила. Слишком себя переоценила. Но ничего. Как получилось, так и получилось. Так еще чуть-чуть сметанки я уже струю тут много и сейчас будем все это перемешивать сейчас если вам видно вот как у нас получилось снять мне если правда не очень удобно снимать она вот такая движущая движущая не двигайся не двигайся движется движется короче сейчас поставлю то что мне не будет и мешаем все Вкусно, да? После того, как мы все перемешали, я вам говорила то, что я пересыпала в эту миску. Сейчас будем пересыпать. Очень вкусной, вкусняшно. И полная миска получилась. Супер! Еще осталось, простите за шум, если он есть даже, потому что еще осталось чуть-чуть. И все. Вкусно? Можно вкусно получилось. Сейчас вам покажу. Вот такое. Получилось очень вкусное. Сейчас. ба -бам. И вам показываю. Вот и все.